Мы только что закончили мероприятие трехдневное здесь в Ялте под названием «Самоорганизация в трансформирующемся мире. Как обеспечить себе место под солнцем» и э, я еще сильно под впечатлением э, мероприятия и это было сказано во время закрытия. Э, очень много людей вызывались положительно и оценили очень высоко результаты. И процесс, который был всегда как танец между хаосом и порядок, скажем так. И эм, мне особенно поразил тот факт, что э, несмотря на условия, которые сейчас у этих участников есть, или у организации у этих участников есть, они э, сумели организовать себе, как премь, хороший пример самоорганизации. То есть они существуют и делают то, что надо, несмотря на трудности, которые они одновременно испытывают. И мне тоже э, довольно интересно было посмотреть процесс планирования проектов. То есть это тоже такой хаотичный процесс, да? Каждый озвучил, что, чем он хочет заниматься в будущем. И в течение 30 минут у всех проектов были задействованы люди. То есть никакого проекта остался инициатива одного человека, что говорит о взаимосвязи, которые уже существует, сключенность, которая есть в этом секторе у участников, и о нуждах на самом деле. И это мне тоже интересно с точки зрения развития системы, да? поскольку если сравнивать этот сектор, в Германии, скажем, в Западной Европе, с тем, что здесь происходит. На Западе мы наблюдаем такой высокий степень институционализации. Там и особой свободы для отдельных взятых организаций уже нет, все урегулировано, там все по полочкам. И это отлич, отличается от той ситуации, которая в данный момент есть в Украине. Есть очень много пространства для самоорганизации на самом деле в этом секторе. И это дает повод радоваться и э, надеяться, что в будущем этот сектор процветает и развивается.